Ассаламу алейкум всем интернет-пользователям. Сегодня видел на ютубе очень страшную вещь, хотел испробовать. Вот купил чипсы Лейс в магазине. И реально они горят. Показываю. Вот чем мы кормим наших детей. Вот что мы покупаем в магазине и даем детям. Галимый пластмасс. Картошка горит. Не только горит, она еще очень едкий запах пластмассы издает. И капает какая-то. Вот еще. Вот. Чипсы Лейс. Не покупайте детям. Чипсы горят.